19 января православные христиане отмечают один из 12 главных христианских праздников – Крещение Господне или Богоявление. Отмечать его христиане начали еще с апостольских времен. Праздник установлен в память о евангельском событии, когда 30-летний Иисус Христос крестился от Иоанна Предтечи в водах Иордана. Когда же по крещении Господь выходил из воды, то отверзлись небеса. Дух Святой сошел на него в виде голубя, и слышен был глас с неба: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». День крещения является символом собственного обновления и приобщения к тайне собственной жизни, чтобы открылись наши глаза на самих себя, как на великое и гениальнейшее творение Божье. Считается, что купание в этот день смывает все грехи, а простудиться в освященной воде невозможно. Крещение – это восстановление первоначального образа Божьего в человеке. С дурными мыслями прощайтесь, желайте каждому добра, и в день крещения очищайтесь душой и телом, Господа. Пусть радость будет в каждом доме, пусть будут помыслы чисты. Всех вас с крещением, всем здоровья и чистой вам святой воды. И в день крещения Господня мы ждем прощения грехов и молимся о нашем счастье, о здравии без лишних слов. Пускай сегодня, в день священный, очистятся и плоть, и дух. Тебя мы просим, Господи, чтобы излечил нас от недуг. Пусть всем сегодня будет счастье, пусть радость мир наш озарит. Спасет Господь нас от ненастья и в душу век